Дорогие односельчане, уважаемые жители нашего поселка, от лица поколения детей войны я сердечно поздравляю вас с праздником, Днем Великой Победы. Желаю мира и добра, а подрастающему поколению говорю словами из песни: пусть всегда будет солнце, пусть всегда будет небо, пусть всегда будет мама, пусть всегда будет мир. С праздником! Ура!